что ж, мы продолжаем смотреть разные новинки на выставке Aquaterm. Сейчас мы подошли к стенду производителя печей для бани и сауны «Костер» из Новосибирска. И меня заинтересовала вот эта вот противопожарная разделка. Это готовые решения, которые производят не только «Костер», но и многие другие производители, которые находятся в Новосибирске. Я специально распечатал вот такую вот бумажку. Это часть паспорта от печи, где показаны размеры рекомендуемые. Вот. И мы можем сейчас посмотреть, насколько паспорт монтажа печи соответствует вот этой вот продукции, которая рекомендуется к установке с этими же печами. Если посмотреть на расстояние противопожарки вот здесь, до сгораемой конструкции, то мы видим, что здесь где-то буквально 15 сантиметров. Хотя здесь написано 260, а в реальности хотелось бы, конечно, сделать это 38. Это первое. Второе – это высота. Да, это печь. Печи здесь, вернее, разные. Есть и пониже. Это, наверное, пожалуй, самая высокая печь. Но, как вы видите, противопожарная разделка и высота печей равнозначна. Хотя она по уму и по паспорту должна быть по паспорту на 25 сантиметров выше, а вообще в целом, по правильному, если делать, то высота противопожарной разделки должна быть выше первого метра дымохода. То есть это где-то примерно 1,80 м, 1,70 м. Ну, лучше, конечно, сделать повыше и догнать до потолка. Поэтому, соответственно, есть вопрос, зачем эту штуку делать, если она, противоречит самому паспорту изделию и рекомендуемому монтажу, и, она не соотносится по размерам к противопожарным нормам МЧС. Вот такой вот интересный экземплярчик нам попал сегодня на камеру. Спасибо.